третье рождение города связано со строительством автоваза. Апрель 1970 года. Куйбышевская область. В городе Тольятти продолжается строительство Волжского автомобильного завода. В эти весенние дни готовятся к открытию вспомогательные цеха предприятия, прессовочный цех, цех штамповки и деталей. История предприятия такова. Летом 1966 года, после анализа 54 различных строительных площадок, ЦК КПСС и советским правительством было принято решение о строительстве нового крупного автомобильного завода именно в городе Тольятти. Подготовка технического проекта поручена итальянскому автомобильному концерну «ФИАТ». Согласно контракту, на этот же концерн возлагается технологическое оснащение завода, обучение специалистов. Gracias.